Большинство людей измеряют углы по 3 раза и все равно режут неправильно. Этот парень размечает один раз, и детали каждый раз подходят идеально. У каминного подиума два угла по 45 градусов. Прямые резы здесь не подойдут, рулетка тоже не поможет. Углы портят точность, поэтому он использует метод обводки — скрайбинг. Нужная доска защелкивается в предыдущий ряд, но при этом сдвигается вплотную к препятствию. Обрезок напольного покрытия используется как направляющее. Прижимая его к каждому кирпичному углу, карандаш переносит точные точки на доску снизу. Угольник соединяет эти метки в линии реза, которые соответствуют реальной форме, а не догадкам. Рез выполняется вне кадра, скорее всего, лобзиком по намеченным линиям. Затем деталь возвращают на место, и она идеально садится. Плотное прилегание к стене не оставляет места для использования молотка напрямую. Поэтому применяется монтажный крюк, пул-бар, который цепляется за край доски. Удар киянкой по крюку подтягивает доску вплотную к предыдущему ряду. Соединения полностью фиксируются. Верхний шов аккуратно подбивается, и все становится ровно и заподлицо.